ou si je ne sors plus de chez moi de peur d'avoir oublié de fermer le gaz, on trouvera ça très pathologique et on parlera d'un état psychiatrique. И если я не могу даже выходить из дома из-за того, что я не уверен, что выключил газ, тогда уже можно говорить об очень специфическом психиатрическом состоянии человека. Mais si je suis une jeune maman qui revient 20 fois vérifier que le bébé dort bien, on trouvera ça tellement normal qu'on m'offrira un de ces objets qui permettent de surveiller tout le temps un Audi Baby. И если же я, опять-таки, молодая мама, которая все время возвращается посмотреть за ребенком, нормально ли он спит, то это вполне себе тоже нормально. И даже, например, использование всяких устройств, которые позволяют мне быть в контакте с ребенком, это также является нормой. Et de même, si je me mets à avoir une folie hygiénique, à stériliser les boutons de porte et tout ce que je touche. Если же также у меня такая навязчивость на вроде того, что я все стерилизую, пытаюсь протирать постоянно ручки дверные, On parlera de folie de la ménagère ou de névrose phobique. То можно говорить о фобическом неврозе или о таком безумии домохозяйки. Alors que bien sûr, s'il s'agit d'une jeune maman qui a la préoccupation de la stérilisation et de l'hygiène pour son bébé, ce sera bien sûr normal. А если же опять речь о молодой матери, которая занята такой стерилизацией и дезинтоксикацией, и очищением пространства, в котором живет ребенок, то это вполне нормально. Donc on peut multiplier à l'infini les exemples de ce paradoxe de la normalité de cet état de folie passagère. И можно продолжать множить примеры, приводить еще больше примеров, которые покажут нам, подтвердят для нас этот парадокс, что такое патологическое, приходящее состояние матери вполне себе является нормальным. Mais cette maladie normale n'est pas seulement contingente, elle est nécessaire, indispensable. И это безумие нормальной матери, без него невозможно обойтись, оно необходимо. Parce qu'en effet, elle correspond à la modification du champ perceptif et de l'élargissement des moyens de communication obligatoire pour une prise en compte du langage corporel non verbal qui va permettre de communiquer avec le bébé. И потому что только такой опыт нормального безумия позволяет матери использовать невербальный, а сенсомоторный или телесный язык для понимания своего ребенка. То есть этот опыт позволяет изменить качество чувствительности, чувствительного опыта матери. La naissance du bébé fait suite à une autre expérience, une véritable folie de l'expérience de la grossesse. И также мы можем здесь говорить о настоящем безумии беременности. La vraie folie, c'est le vécu que le corps est habité et devient habitacle pour un autre corps qui s'y développe. Настоящее безумие заключается в том, что во время беременности тело матери, его населяет другое тело, которое его использует для того, чтобы в нем развиваться и расти. Donc, un corps étranger qui fait partie de soi. То есть некое чуждое тело, которое является частью меня, которое меня населяет. Alors, je crois que tous les films de science-fiction, de type Alien, parlent de cette terreur, de la prise de possession de l'intérieur par un autre. И мне кажется, что все эти фильмы фантастические, например, про чужого и про чужих, как раз соответствуют этому ощущению от того, что кто-то чужой, другой обладает моим телом. Et je crois que c'est une idée intéressante d'avoir ça en tête, que quand vous voyez un film comme Alien,
Ça parle du vécu, de la grossesse et de la terreur. И мне кажется, что очень важно держать эту идею в голове. И всякий раз, когда вы смотрите фильм про чужого, вы понимаете, что речь идет на самом деле о переживании, которое есть у матерей у будущих матерей во время беременности, и что это переживание, это в самом деле некий ужас. L'expérience de l'accouchement, quelles que soient les conditions, y compris dans les conditions normales de la naissance, même sans violence. И опыт родов, какими бы нормальными эти роды не были, и не патологическими, даже если все нормально протекает, тогда Même normal, c'est physiquement et psychiquement une expérience d'une très grande violence. И даже при всей этой условной, конечно, нормальности любых родов, этот опыт и физически, то есть и телесно, и психически есть не что иное, как такая очень большая жестокость или насилие над участниками этого процесса. Donc une expérience traumatique de confrontation à la perte des limites de soi. Это травматический опыт встречи с потерей границ собственного «я».